довголь Александр. Вот. Я прошу вас всех, мне одного, одного меня будет мало. Пожалуйста, в фейсбуке я есть, как Довгаль Александр. Кто там не знает друг друга, мы знаем все. Я подготовлю звернение в Высшую Раду Юстиции на дии теперешних судей. На сегодняшний момент ситуация такая, что нам Конституция гарантирует защищать свои права в суде. Но удовлетворивший заявление, клопотание Верхов, представителя Верховной Рады, судді сказали, що громадяни України не мають права подавати в суд на Верховну Раду. Тобто суддя законно відкрив производство, в кодексі написано, що мають право, а потім йому дали такого підсрачника, що він сказав, що не має права, вибачте, я испугався. Тому, раз він такий фраєр, вибачте за вираження, раз він думає, що його будуть захищати там довго і так далі, пожалуйста, пусть покажуть, який він умний товариш в Вищій Раді Юстиції. Поверьте, здесь такая бюрократия, что каждый из них друг друга, как бы там палки в колеса сливают, друг другу делает все возможное для того, чтобы друг на друге нагреться. Понимаете? На Поэтому посмотрим, как их будет эта же самая власть защищать. Мы напишем. Там пятерка. Пятерку я не знаю. Я судите остальные. Маслить его фамилия. Головуючи. Вот. Же, вот. Александр вот. Значит, мы напишем Вищу Раду просто. юстиции и подивимся, как буду Вища Рада юстиции реагировать на это. Даже если мы проиграем, даже если, допустим, то мы сделаем все возможное для того, чтобы себя защитить. Понимаете? Потому что если сейчас мы остановимся, ну, никто, я не знаю, как тогда быть. Конституция, это высший над всеми, это основной закон Украины. Он выше. Чем желание Довголя или желание Верховной Рады? Конституция это закон, по которому живет вся страна и повинна выполняться, понимаете? Вот такая. Поэтому не опускаем руки, пожалуйста, в день-два, я как бы на этой да. неделе не буду, до понедельника сделаю, там не там чуть-чуть написать. И прошу каждый, чтобы взял и отправил почту, как мы в прошлый раз делали. Получилась такая ситуация, мы в прошлый раз делали, но я, я же не говорю, что я там супер юрист, там, великий, там, великий там, доктор экономических наук. Выяснилось, что мы писали скаргу высшую, Кваліфікаційну комісію, а на суді вищого адміністративного суду треба писати Вищу раду юстиції. То ми зараз же напишемо по цим дієм вищу раду юстиції. І все. А потім, якщо, якщо коли небудь, а правда все одно на вас торжествує, ми зробимо і ми удовлетворять наш іск. Треба этих всех э, судей, которые порушили основный закон Украины, Конституции Украины, притягивать до криминальной ответственности. А если настанут часы расстреливать, расстрелять под этими стенами, не задумываясь. Или повесить. Что-что? Ну, конечно, если вы были в этом судовом процессе, конечно. Я по видео, по видео, посмотрели, любой человек имеет право писать. И чем больше мы их напишем, тем тяжелее им будет откупаться. Вот так. Поэтому извините, конечно, что я не смог оправдать ваше доверие, но это не потому, что я безграмотно составил иск, а потому что я все правильно составил, и мне просто власть не дала помочь нам всем. Система не поддается. Вот и все. Потому что абсурдным становится закрыть свое же производство. Судья 8 числа открыл, а потом говорит, я неправильно открыл. Это абсурд просто. Это все равно, что я даже примеры не хочу приводить. Даже не принял.